подписчик, здравствуй, мой зритель. Сегодня у нас речь пойдет вот о чем. К 100 тысячам у меня умер кардан, вон он валяется как потерпевший. И интересно, кто следующий на очереди. А на очереди у нас рулевая рейка. И в чем заключается проблема в рулевой рейке? Она начала у нас немножко постукивать. И сейчас я хочу рулевую рейку просто подтянуть. Рулевая рейка у нас, получается, идет труба, внутри идет вал, и этот вал стоит на втулке. Вот эту втулку мы попробуем подтянуть. В принципе, по русской машине там проблем нет, по Дастеру пока подтянуть еще не знаю. Сейчас я попробую вам осветить этот процесс. Итак, машина у нас уже стоит на яме, и мы сейчас возьмем инструмент, снимем защиту двигателя, защиту картера и подойдем к рулевой рейке. Итак, чтобы ускорить процесс разборки, сегодня мы используем вот такой инструмент. Я вам об этом говорил раньше, и сейчас мы его используем на деле. Сейчас мы включим компрессор и открутим защиту. Очень хорошо откручивается. Вот так мы быстро, не напрягаясь, сняли защиту двигателя. И сейчас мы подойдем к рулевой рейке, посмотрим, что там. Итак, вот у нас рулевая рейка. Вот она у нас. И вот это место, там у нас есть заглушечка. Ее нужно вытащить и сделать небольшую затяжечку, буквально чуть-чуть. Сложно, конечно, но мы попробуем. Итак, друзья, подтянуть рулевую рейку очень сложно. Я даже разделся, потому что от каталика очень жарко, и я тут начал просто истекать потом. Ну и тепло у нас в гараже. Итак, что мне понадобилось сделать для того, чтобы подтянуть рулевую рейку? Я ослабил подрамник. Вот вы видите болты. Ослабил поперечину. Вот она болтается. Подрамник, не скажу, что ушел вниз, но немножко он сдвинулся. В рулевой рейке, в валу, у нас болт, и, кстати, он заглушен вот такой пробочкой, ее нужно сначала вытащить, стоит не горизонтально, а с уклоном вниз. И этот болт, регулировочный как раз, да, он упирается прямо в подрамник. Прям вот получается болт, сейчас я покажу вам наглядно, и он прямо в подрамник упирается. И это очень сложно. Я подтягивал с помощью ключа, покажу вам какого. С помощью вот такого ключа. Ключ у нас на 13 встал в сам регулировочный этот болт. У меня образовался вот такое плечо-рычаг. И с помощью трубки, вот так у меня встал, и трубкой я затянул. Другими ключами там просто нереально. Сейчас я вам покажу это наглядно. Вставляем ключ. Так, вот ключик у нас встал. Ай, блин, выскочил. Так, итак, вот у нас встал ключ. На 13 головкой он вошел вот в это место, только с той стороны. И он зафиксировался. А сюда
я вставил трубу. Вот у меня получается плечо, вставил трубу и чуть-чуть довернул. Не довернул, там четверть оборота я сделал. То есть вот так я смог подтянуть рулевую рейку. Вставил ключик, плечо у нас повернулось на меня, и я вставил. И вот я его вытаскиваю. Сейчас мне осталось лишь вставить пробку в то отверстие, в тот болт, где было отверстие. Итак, господа, после того, как я пробочку вставил на место, мне нужно затянуть все в обратной последовательности. Подрамник, вот он болт идет. И затем вот этот усилитель и перемычку, вот эту вот именно усилитель кузова. Сейчас я все это соберу в обратной последовательности. Итак, друзья, сегодня у нас речь шла о рулевой рейке, о подтяжке ее. И я вам наглядно показал, что я сделал. Повторюсь, для тех, кто, может быть, недопонял, попытаюсь объяснить доходчиво еще раз. Болт у нас стоит не горизонтально, а с наклоном вниз. И здесь у нас находится подрамник. И болт этот упирается прямо в подрамник. И подлезть к нему очень проблематично, особенно длинным воротком. Итак, мы ослабили поперечину. Ослабили подрамник, чуть-чуть, буквально на миллиметр он сдвинулся, но немного, потому что перед я не ослабевал. Затем я применил вот такой ключ. У нас там головка на 13, но прежде нужно вытащить силиконовую пробочку. Она вытаскивается легко, но вставить ее проблематично. Я ее смазал маслицем и, в общем, воткнул ее обратно. Итак, мы вставляем на 13, у нас на Дастере на 13, вставили в болт. Вот это плечо заднее повернулось в сторону. И вот таким образом я вставил наставку и сделал доворот в рулевую рейку, по болту рулевой рейки. И тем самым вал прижался. То есть вы поняли, да? Вот получается, вставил этот в болту в рейке и сделал доворот. Длинными воротками и головкой я подлезть не смог. Так, если вам видео это было полезно, ставим лайк, подписываемся на канал. Всем удачи и пока.